этом районе у нашего первого секретаря КПРФ Николаевского отделения дом. Направо. Мы раньше с ним соседей были, кто я продал туда. Хотя меня уже был адвокатом оплачивать, я продал. Поэтому кого ты спрашиваешь? Ага. Мы едем по улице Дальневосточной, правильно, да? Дальневосточная же это. Видео как есть. Готовится для канала Роман Зайцев «Живу на ДВ» и для инстаграм ресурса Николаевск на Амуре. Краткая ссылочка собачка НКЛ, английские буквы. И сейчас мы выходим на улицу Строительную и вплоть до улицы Попова. У нас интересная такая, ну как бы это не критично важно, но такая интересная ситуация. Маршрут у нас автобуса 4 сейчас по улице Попова, раньше он был по Чихачева, мы сейчас ее проедем. Но остановка Чихачева стоит на улице Попова. Вот такой вот небольшой парадокс. Не критично важный, но тем не менее, ну, весело. Это, конечно, не сравнить с той ситуацией парадоксальной, что у нас территория детского сада, кораблик, находится на территории практически тюрьмы. И дети получают свой первый опыт негативный в жизни, имея граничащей стеной западной тюремную стену, а на ней они рисуют граффити. Тюремную стену, поправляюсь, ударение. Так, а вот здесь у нас, значит, вот у нас улица Чихачева. Это была когда-то такая прямо мощная улица. Мы поедем по ней, да? Давайте покажем Чихачева. Здесь стояла остановка. Ну, а сейчас остановка стоит на улице Попова. И вот мы едем по улице Чихачева. Смотрите, вот наш частный сектор. Постепенно город схлапывается. Скорее всего, город стремится, наверное, к своему изначальному к своему сердцу, так сказать, да? Город схлопывается, наверное, до здания администрации. Как мы все знаем, у нас есть два Николаевска на Амуре. Николаевск на Амуре в радиусе одной остановки от администрации — это один Николаевск. Они твердо уверены, многие как бы из них, что Николаевск на Амуре получил свое название от имени святого там Николая Чудотворца. Ну, мы все, конечно, знаем, что это не так. Николаевск получил свое название все-таки от имени царствующего тогда императора Николая I. Вот. И есть у нас другой город, который находится за радиусом одной остановки от администрации. Там совершенно живут другие люди, которые совершенно не знают нужд нашей администрации, а администрация не знает нужд Николаевска на Амуре. Жителей, именно, жителей. Одни, значит, ненавидят других, а другие просто, ну, не обращают внимания на тех, кто живет за этой границей, так сказать, замкадно. Это не мое мнение, а мнение моих подписчиков. Я как бы выражаю его. Я ничего не имею против администрации. В общем-то, они делают все, что возможно, да, для нашего города и района. Условия на самом деле непростые. Не все, допустим, просто вот так взять и разом улучшить условия жизни. Нет, ни в коем случае. Я вот как бы уповаю на то, чтобы между жителями города и района вот протянулся, значит, мостик понимания между, значит, жителями района и города и нашей городской и районной администрации. Все-таки дороги у нас, смотрите, видите, не везде, но дороги у нас, в общем-то, я скажу, что, ну, улучшаются, в общем-то. Места досуга появляются. Очень хорошо, значит, городской сквер оформляется. В общем-то, жизнь, как бы, ну, скажем, как бы там ни было, жизнь все равно налаживается. Мы выходим постепенно из этого коллапса, в котором мы находились вот после вот страшных событий 90-х годов. И вот сейчас все равно изменения есть. Есть изменения. Только нужно, конечно, их замечать, их нужно видеть. А если просто обо всем говорить в негативном свете, все рассматривать, конечно, ничего нормального не получится. Нужно везде видеть свой, пускай небольшой, но позитив. Николаевск на Амуре. И сегодня мы, сейчас 7 сентября, к нам приехал, как я уже говорил,
первый секретарь краевого комитета Хабаровского края, города Хабаровска, Перевезенцев Петр Владимирович. И сегодня у нас, значит, поездка рабочая в рамках предвыборной агитационной кампании. Сейчас мы, значит, идем на встречу с работниками УПК. Николаевск на Амуре. Роман Зайцев, живу на ДВ. Небольшой обзорный ролик в прежних традициях. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, напишите комментарии, пишите, что бы вы хотели видеть в нашем родном городе, что бы вы сами могли предложить для того, чтобы жизнь наша, жизнь людей, нижнеамурцев стала лучше. Роман Зайцев, живу на ДВ. Подписывайтесь на новостной канал. На этом канале сейчас в данное время базируется телевидение Николаевска на Амуре. Новости, события,